Итак, всем привет, друзья, с вами я, Твикс, и сегодня я хочу начать новую рубрику в DayZ Standalone, такую рубрику, как я буду показывать, как делать некоторые вещи, то есть, например, там, костер, как ловить рыбу, охотиться, делать какие-то ловушки, но это уже в новом патче, ловушки будут для рыбы и для зайцев, а пока я вам покажу, как сделать костер в DayZ Standalone. Для этого нам потребуются ветки и палка, то бревна точнее. Подходим к дереву, прокручиваем колесико мыши с топором в руке, находим вот такую вот, когда будет вот эта надпись, и нажимаем клавишу F, ну или куда у вас назначено действие. Рубим так несколько раз. Так, вот дерево падает, подходим, нажимаем Tab. И вот это бревно уже будет у нас в инвентаре, если место есть для него, а если нету, то оно будет валяться вот, еще одно, вот. Теперь еще нам нужно палки. Подходим к какому-нибудь кустарнику, например, вот к этому. Тоже подходим так и нажимаем тоже F. Срубили ветки, и нам палочки уже пришли в инвентарь. Дальше нам нужно... дальше нам нужны еще лоскуты для того, чтобы сделать заготовку костра. Сейчас я приду в какой-нибудь домик, мы там сделаем костер. Итак, друзья, мы пришли в какой-то домик, и сейчас я вам покажу, как сделать же костер. Для этого нам, как я сказал, нужны лоскуты или бинты. Сейчас покажу, как выглядят бинты. Бинты выглядят вот так, а лоскуты вот так. Ну или листок бумаги, который можно вырвать из книги. Но у меня его нет, поэтому мы сделаем из лоскутов. Берем, перетаскиваем лоскут на палку и нажимаем Craft Fireplace Kit From. Деревянная палка and лоскуты. Нажимаем, и на землю ставится вот такая фиговина. Только у нас что-то как-то фигово поставилось. Это вот сам и есть заготовка костра. Почему так странно стоит? Ладно, не суть. Это мы можем выкинуть. Итак, сюда мы кладем бревно, дрова, присоединить дрова к FireKit нажимаем. И для еще, ребята, я забыл сказать, нам нужны спички. Спички можно найти, в принципе, везде. В основном я их в домах нахожу, в каких-то амбарах. Вот, перетаскиваем их сюда и наводим на костер. И крутим колесико мыши и нажимаем Ignite. Нажали. Вуаля, костер готов. Можно греться, жарить рыбу или мясо. Так, ну это пока все, для чего нужен этот костер. В основном он для того, чтобы пожарить мясо. У меня есть градусник, сейчас измерим температуру, чтобы, если хотите, если у вас маленькая температура и вы замерзли, можно согреться. Вот 36,6, значит нужно отойти, потому что слишком жарко. Можно присесть пока и посидеть в уютной компании. А с вами был я, Твикс. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.